конечно. Потому что ты смотришь, как будто в дурдоме. Я иногда включаю телевизор и быстренько его выключаю, потому что у меня ощущение, то есть это вот центральные каналы, у меня ощущение, что я в дурдоме нахожусь. И со мной так же вот общаются, как из дурдома. Эти вот пациенты, не врачи. Вот. И точно так же молодой человек или девушка, который там, вот, ну, с детского сада в школе, если их посадить перед телевизором, я себе представила, и они будут смотреть только это, и что будет, то да. из них вырастут дебилы просто полные. Конечно. Просто. Поэтому надо с этим бороться. Вот, ребят, вам повезло. Вам повезло больше, да. Прекрасно. Слушай, Галь, вот знаешь, у тебя есть одна песня. Вот, ребят, это особенная песня. Вот вообще у Гали не особенных песен, конечно, нет. Но эта песня какая? Вот, ну, вы понимаете, что вот все наши вечера, это какой-то апофеоз человеческой доброты, общения, радости. И когда кончается вечер, очень не хочется расставаться. И вот у Гали есть такая необыкновенная песня о том, как после наших вечеров ведь никто не идет домой. Все вместе всю ночь бродят по городу, гуляют. Ты понимаешь, куда я клоню, да? Нет, спой, не пожалуйста. Понимаю. Какая песня, скажи. Он немного театрален. А, да, есть такая конечно. Песня. Вот Александра Иванова, да. Да, да, действительно. «В час далекий от рассвета» она называется. Да, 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 «В час далекий от рассвета». Это про нас. В час далекий от рассвета, когда птицы крепко спят, а летают только дети и счастливые парят. В час нечаянных находок, в ночь загаданных утрат, в центре города и года два беспутных пешехода заблудились до утра. По всей округе в окнах свет погашен, но нам не страшен наш неблизкий путь. Давай покружим, свой маршрут нарушим. Давай еще свернем куда-нибудь. Как прекрасны в переулках под качанье фонарей музыкальные шкатулки незакрюченных дверей. И как трепетны во мраке им внимают, не дыша, одинокие собаки, заплутавшие гуляки и ночные сторожа. По всей округе мирно спят супруги, их сны упругие, синие шары. А мы все кружим, в эту ночь мы дружим. Давай еще покружим до зари. Одинок на театральной, Шиллер бронзовый суров, как намек официальный на коварство и любовь. Наши встречи печален, как примерный семьянин. Он, конечно, гениален, но немного театрален этот важный господин. Ах, милый классик, да немного поздно смотреть на звезды. Сном не дорожа, но как же ясен этот путь во мраке, где лишь собаки, мы и сторожа, где лишь собаки, мы и сторожа. После этой песни хочется возвращаться домой, хочется бродить, кружить. Замечательно, действительно. Ну, есть еще вопросы у кого-то? Есть еще вопросы, да.
Скажите, пожалуйста, вот у вас так много песен, да? Вы играете так много. А какая ваша самая любимая? Ой, вы знаете, есть одна песня, которая... Ну, на самом деле, у меня много любимых. Вот я бы несколько выделила. «Ты мое дыхание любимое», «Трубач любимое». Ну, пожалуй, наверное, одна из самых любимых, которая почти на каждом концерте я пою, это «После дождичка» Булата Акуджава. Вот это, наверное, такая самая... Каждый раз, когда я пою, я не перестаю удивляться вот этому замечательному, потрясающему автору Булату Акуджаве, который... у которого настолько музыкальный стих. Там трудно отделить мелодию от стиха, и они настолько пронзительны, что вот я не устаю этому поражаться. Вот это, наверное, одна из самых любимых песен. Споешь, Галь? Ну, если есть время, да, да, конечно. После дождичка небеса просторны, голубей вода, зеленее медь. В городском саду флейты да валторны капельмейстеру хочется взлететь. В городском саду флейты да валторны капельмейстеру хочется взлететь. Ах, как помнятся прежние оркестры, не военные, а из мирных лет. Расплескалась в улочках окрестных та мелодия, а поющих нет. Расплескалась в улочках окрестных та мелодия, а поющих нет. С нами женщины, все они красивы, и черемуха вся она в цвету. Может, жребий нам выпадет счастливый, снова встретимся в городском саду. Может, жребий нам выпадет счастливый, снова встретимся в городском саду. Но из прошлого, из былой печали, как не сетую, как там не молю, проливается черными ручьями эта музыка прямо в кровь мою, проливается черными ручьями эта музыка прямо в кровь мою. После дождичка небеса просторны, голубей флейты да валторны капельмейстеру хочется взлететь. В городском саду
быть.